Кто бы что ни говорил, что женщины суперсильные, смогут сделать все дела из-за мужиков, из-за женщин, за все вместе взятых, это очень сложно. Вчера пыталась накачать мячик сыну, мне ничего не получилось, качок вообще не включается и все. Нет, женщина может сделать все. Но если у нее есть куча бабла, которую она может заплатить мужику, который придет и сделает все эти дела, ну, либо у нее руки растут из того места, и она может и гвоздь прибить, я не знаю, и штангу взять, и т.д. и т.п. Поэтому, в общем, без мужика-то сложно.